Итак, всем привет, дорогие друзья, с вами Мастер, и сегодня мы с вами будем начинать играть в Angry Bird Seasons. Да, 2012-2011, давайте, 2012. Так, первый левел, давайте. Так, здоров, мужики. Забыл уже вообще, как играть, заново. Надо сделать потише, а то орёт. Так, ага. Хрен мы что снесли нафиг. Сейчас будет тяжелая артиллерия. Дэнс. Ага. Сейчас вот так вот. Дэн. Фак, давай же, сдохни ты, свинья. Вонючая. Свинья ты ж вонючая, а? Дыш. Так, ладно. Все, теперь вы точно натушаете. Да! Тут. Что я за бред несу? Так, давай. Оба-на! Так, хорошо. Точнее, наоборот, плохо. Потому что у нас эта свинья хреново не сдохла. Сейчас мы, как всегда, не пройдем нифига. Зато зонтик получили. Ага, заново. Да. Заново? Вы издеваетесь, а? Да заново. Короче. Вот так вот. Все. Теперь не заново. Бабы. Тут, бабы. Фак, заново. Как этот левел пройти, я не знаю. Плей. Хочу до 11 пройти. Первый левел. Тран-дан-дан. Уи! Бум-бум, everybody. Уи! Дун-дун-дун, everybody. Бум-бум, everybody. На тебя что ли гравитация не действует, эй? Я не понял, дынс. Ухахабу, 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 Пролечайте. Дэнс, everybody. Как здесь пройти, я не понимаю. Дун. Наступаю. Все и все. Идея понимаешь. Так. Заново. Опять заново. Дынс. Точку. Как думаешь?
56 баллов. Ну, как-то вот так у нас получается. Что там мерзко. Как дубина мерзкая. Сдохнешь ты, падла. Уахахлулула. Сдохни, падла. И заново опять же. Господь. Да слышь, что такое мерзко? Что мерзко? Как дубина мерзкая на самом деле уже. Как-то так. Фака, наконец-то! Да, наконец-то, наконец-то! Этот раунд пройден! Так, я сейчас сделаю кое-что. Через 5 минут я вернусь. Бум-бум, бэйби. Да, я вернулся. И бомбить начинает! С первой попытки просто разгромил их всех, из птичкой остался. Вот так вот. Так. Надо сейчас насрать на кого-нибудь. Дэнс, взорвалось яйцо. Мелкий, как слониха дерзко. Дэнс. Дэнс, головы. Срань. Саранчоус. Ну, саранчоус, конечно, называется. Дрын-дын-дын. Дон-дон-дон-дон-дон-дон. Ну как-то так. Давай. Давай, динамит, ну давай же ТНТ, блин, нафиг, Не вроде я ТНТ. Хочу прошибить ТНТ. Еще совсем чуть-чуть осталось. Мелочь пузатая. Вот так вот. Что это за гнилушка? Что это за гнилушка? Бомба идет. Гнилушка, гнилушка. Первая сдохла. Пустая штана напухла. Да, наконец-то я сдох. Уи, порты. Короче, вот так вот. Там, короче, вот. Так вот. Там, короче. Ай, простите, пожалуйста. Вот так вот.
что так? Мой план вот таков. Так. Да ладно, я уже так умру скоро, ребятушки. Как же этот левел пройти? Любайте. Кстати, через месяц только выйдет Майнкрафт по некоторым техническим причинам. Ну, на сервере игра, конечно, будет.